Друзья, была у меня такая ситуация когда-то в жизни, еще в Украине. Подъезжаю я к своему дому, зима, не все места расчищены для того, чтобы поставить машину. Это здесь в Нидерландах мы можем ставить легко машину. Иногда тяжело найти бесплатный паркинг, да, но снега обычно нет. У нас снега много было, и вот я увидел, что есть место, хочу поставить там свой транспорт. Так, проехал чуть вперед, чтобы потом сдать назад и аккуратненько, чтобы поставить машину, так легче мне парковаться. И вот только я проехал чуть вперед и пытаюсь сдать назад, раз быстро так заехала машина, человек поставил, моментально просто вышел, такой невысокого роста. Я просто был в шоковом состоянии от этого, Просто как бы очевидно, что я туда вроде бы парковался. И меня очень удивила ситуация. Я вышел, говорю, мужчина, я хотел поставить машину в это место, говорю, но вы припарковались. Он мне ответил, мужик, надо быть шустрее. И пошел. Я еще больше шокированный стал с этой ситуацией. То есть он как бы отреагировал э, так неожиданно. То есть я думал, скажет: "А, извините, я не понял там". Поэтому я скажу, что внутри бурлило разное у меня тогда. Э, я ничего ему не сказал тогда, ушел и и когда я приехал в Нидерланды. Я думал, эта ситуация не повторится. Подъезжаю я на этой неделе, льет ливень невероятный. Все места на школьном паркинге заняты. Я смотрю, есть одно место. Думаю, сейчас я туда поставлю машину. Так немножко приехал вперед и опять хочу сдавать назад. Фу! Машина! Я я думаю, неужели это опять происходит со мной? Ну, единственное, никто не сказал, тебе надо быть шустрее. А ситуация повторилась полностью. Я потом взял, нашел другое место, поставил машину в другом месте. Но я понимаю, что Бог допускает эту ситуацию в моей жизни. И я думаю, что в разных таких ситуациях проверяется наш характер. И мы сегодня будем говорить о смирении. В этих ситуациях хочется бороться за себя. Хочется сказать, да я, да ты что не видел, да еще что-то, да. И есть ситуации, которые касаются таких обычных сфер нашей жизни, с которыми мы все сталкиваемся, есть ситуации, которые есть в наших семьях, есть ситуации, которые происходят в церкви. Тема наша сегодняшняя – это смирение повседневной жизни. Я прочитаю стих сначала, с 1 Иоанна, 4 глава, 20 стих. «Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? Наша любовь к Богу окажется лицемерием, если она не доказана любовью к ближнему. Друзья, мы часто этот стих применяем ну, по отношению к любви, но то же самое дело обстоит со смирением. Можно считать себя смиренным пред Богом, но смирение по отношению к ближнему это единственное доказательство того, что наше смирение пред Богом правдиво. И что оно стало частью нас, нашего характера. Только то смирение действительно настоящее, которое управляет нашей повседневной жизнью. То есть его можно увидеть в нашей жизни. Чтобы узнать смиренного человека, важно увидеть, как он себя ведет в различных ситуациях. Когда ученики спорили, кто из них больше, ученики Христа, когда фарисеи любили первые места на праздничных застольях и в синагогах, тогда Иисус умывал ноги ученикам и этим давал им пример. Преподавал им науку смирения. Друзья, смирение пред Богом проверяется нашим смирением пред людьми. Смотрите, лично я потерпел много поражений в этих сферах. И я хочу меняться. И это вызов для каждого сердца на самом деле. Апостол Павел писал римлянам. почтительности друг друга предупреждайте. Опережайте, да, римлянам 12 глава 10 стих. Не высоко мудрости, но последуйте смиренным, не мечтайте о себе. Римлянам 12 глава 16 стих. 1 Коринфянам, 13 глава 4 5 стих. Любовь не превозносится, не гордится, не ищет своего, не мыслит зла. Галатом 5 глава 13 26 стих оттуда и оттуда прочитаю. Любовью служите друг другу, не будем тщеславиться, друг друга раздражать, друг, друга, друг другу завидовать. Именно вот в наших взаимоотношениях, в манере общения с друг с другом, можно узнать настоящее смирение и кроткое сердце. Гордость же – это результат утраты смирения и служит корнем всякого зла и всякого греха. Наше смирение пред Богом стоит ровно столько, сколько оно проявляется перед нашими ближними людьми. В церкви, в семье, в доме, на локации, кто живет на локациях, на работе. Друзья, мы столько понесли поражений, столько проиграли духовных битв, столько причинили боли другим людям, столько проявили несмирения, и в конечном счете не прославили в конкретных ситуациях Иисуса Христа в своей жизни. Смиренный человек всегда старается поступать в соответствии со словами, записанными в Библии. Почтительности друг друга опережайте, служите друг другу, почитайте другого высшим себя. По-настоящему смиренный человек видит в свете Божьем свою ничтожность и готов отвергнуть себя, чтобы Бог мог стать всем. Сила для смирения только в Боге, не в знаниях. В Писании сказано, что они могут надмевать, не в талантах. Могут возникнуть мысли, как в одной из песен, то самое чувство, что ты круче всех, у тебя все получится не знаю, кто-то, может быть, слышал, такая молодежная была. Круче всех, круче всех, да, все получится. Человек, который сделал шаг отвержения своего, своего «я», может сказать, «Я потерял себя, когда нашел тебя, Бог мой». Такой человек уже не сравнивает себя с другими, потому что, живя в присутствии Божьем, он не думает о себе, а в свою сторону. Он обращается с людьми как ничего не значащий и ничего для себя не желающий. Он раб Божий, а значит и раб всех. Смиренный человек видит в каждом, даже самом слабом, самом недостойном, неидеальном человеке, Божье творение и глубоко уважает его. Дух того, кто омыл ноги ученикам, позволяет нам не думать о себе и с радостью служить другим людям. Человек по-настоящему смиренный не подозревает, не завидует, не сплетничает, склоки не организовывает. Он может славить Бога, когда ему предпочли других, и когда другие получают больше благословения, чем он. Я вспоминаю, как мне сложно было когда-то, церкви Киевской, когда закончилось лето и представляли разные служения, разные поездки на протяжении лета, кто куда ездил и как это было невероятно мощно для церкви, для служения. Меня забыли представить. То есть представили служение милосердия, которое ездило в разные интернаты, представили еще какое-то служение, я уже сейчас не вспомню. А вот я занимался лагерем, то есть был программным координатором, там, я не знаю, высунув язык, бегал семь смен, э много всего происходило, еле вообще там добрался до богослужения после всех этих лагерей, и меня забыли представить. Это был такой мощный удар Спустя года я понимаю, что это был удар для меня такой, потому что я был не смирен в тот момент. Человек со смиренным сердцем, он не будет так болезненно воспринимать эту ситуацию. Человек может славить Бога, когда ему предпочли других, когда его забыли, когда другие получают больше благословения, чем он. Он способен перенести когда от других. Он остается незамеченным и забытым, так как в присутствии Божьем научился повторять за апостолом Павлом. «Я ничто», – апостол Павел говорил. 1 Коринфянам 12, глава 11 стих. Его характер – это характер Иисуса. А Иисус никогда не превозносился и не искал славы себе. Когда при виде чужих грехов и проступков нас накрывает, а мы иногда видим же какие-то неидеальные да, поступки, и мы раздражаемся, хотим выяснить отношения, побороться за себя, резко ответить жене, брату, сестре в церкви, не церковным людям, то смиренный человек держит, держится слова поступать со всяким смирен, смиренно мудрием и кротостью, и долготерпением, снисходя друг от другу с любовью. Прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Ефесянам 4 глава, 1 стих. Не первый, первый да, стих, второй стих и 32 я упомянул. Смиренный человек понимает, что слова «облекитесь в Господа нашего Иисуса Христа» Римлянам 13 глава 14. Значит то же самое, что и так облекитесь в милосердие, в благость, миренномудрие, кротость, долготерпение. Колоссянам, 3 глава, 12 стих. У смиренного человека место его Я занимает Иисус. Учеников Иисуса должны узнавать прежде всего по их полному доброты и смиренному характеру. Мы, друзья, часто больше заботимся о развитии в себе качеств, таких как смелость, креативность, ревность служения, даже самоотверженность. Все, все это хорошо, но более глубокие дары Божьей благодати, например, душевную скромность, кротость, смирение, мы не замечаем или мало ценим. Но ведь именно эти черты особенно отличали характер Иисуса, делали его способным и готовым пройти путь служения до креста. Как иначе смогут течь из нас реки живой воды, если не благодаря полноте общения с нашим Господом, если не благодаря воцарению у нас Иисуса вместо нашего Я. Отсутствие смирения в церквях наносит урон проповеди Евангелия в грешном мире. Многие с трудом переносят других людей даже в церквях, не говоря уже о том, чтобы любить их и поддерживать единство духа в Союзе мира. Таким образом, дети света, вместо того, чтобы быть проводниками Божьей радости и мира, часто становятся преткновением для других людей, осложняя своим поведением их жизнь, что приводит к враждебности и ожесточению. Все это происходит из-за отсутствия смирения. А когда человек себя считает ничем, подчиняет свою жизнь Богу и радуется своему ничтожеству, когда он, как Иисус, стремится быть только рабом, слугой, помощником, утешителем других, тогда сияет слава Господа. Чем глубже мы осознаем отсутствие смирения и переживаем об этом, тем более будем надеяться на Бога и просить у Него помощи. Крепко держаться за Него в каждом дне своей жизни. Будем видеть в каждом человеке, с которым нам трудно, а есть люди, с которыми нам трудно, которые причиняют нам страдания, Данную Богом возможность возрастать благодати и смирение. Это важно истину понять и практиковать ее. Это возможность возрастать благодать и смирение. Мы часто воспринимаем это, тут этого не было вообще в жизни этого человека, чтобы не было или что-то. Нет. То есть это возможность возрастать благодать и смирение. Любая борьба с, нашим отрицатель, с нашими отрицательными счетами характера допущена Богом чтобы изменить и очистить нас, чтобы мы становились похожими на Него. Важно верить, что благодаря присутствию Иисуса в нас, Бог есть все, а наше Я ничто. Чтобы мы могли с любовью служить друг другу. Мы, как христиане, на протяжении всей жизни познаем глубже свою греховность и стремимся к святости. Это долгий и часто не быстрый путь. И самое лучшее доказательство истинной святости это возрастание в смирении. Иисус в нас это наша святость. Каждый, кто ищет святости, должен следить за тем, чтобы начатое Духом не закончилось плотью. Ибо гордость скрывается именно там, где мы менее всего Ее ожидаем. В Писании сказано: два человека вошли в храм помолиться, один фарисей, другой мытарь. Зашли в храм, да, вошли в храм помолиться. Нет такого места, нет такого служения, где не мог бы обосноваться наш фарисей Даже в церкви, друзья, гордость умеет поднять голову и сделать святое место ареной для своего превозношения. Как часто среди верующих, там споры, соревновательность друг с другом, борьба за лидерство, даже за праведность может быть борьба, и, к сожалению. Развитие Божьего дела тормозится, блокируется только потому, что у святых слишком мало кротости и смирения, которые характерны для настоящей святости. Но зато много стремления укрепить свою и защитить свое собственное мнение, недружелюбные резкие высказывания, дерзость, обидчивость, нетерпимость друг к другу. Многие дети Божии переживали в своей жизни момент, моменты глубокого покаяния, сокрушения, но редко кто переживал полное самоотречение, которое делает нас способными служить другим людям. Так что в нас становится виден характер Иисуса. Смирение это не что иное, как устранение собственного Я, искоренение самолюбия. На место нашего не святого Я вступает Святой Бог в Иисусе Христе. Возможно ли вообще такое смирение? Может, это фантастика какая-то, которая позволяет нам считать себя меньше самых маленьких среди святых, благодаря которому мы становимся слугой для всех. Это возможно, друзья. Любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не ищет своего, сказано в Коринфянам 13 главе. Там, где в сердце царит Дух любви и Господствует Бог, где действительно живет Иисус, кроткий и смиренный Божий Агнец, там обитает сила настоящей любви. Такая любовь забывает себя и находит радость и удовольствие в том, чтобы давать счастье другим, сносить их немощи, неидеальные поступки и почитать почитать людей вокруг, церковных и не церковных, братьев, сестер, служителей, пасторов. Куда входит такая любовь, туда входит Бог. И люди хотят идти за таким Богом по стопам. А там, где Бог в своей славе и силе становится всем, там творение становится ничем. Но когда творение становится ничем пред Богом, то по отношению к другим, таким же созданием, оно может быть только смиренным. Глубокое умление души пред Богом, такая незначимость, да, такая, превращает ее в святой храм, наполненный его присутствием. Оттуда исходят все добрые слова и дела все наши мысли, слова, чувства по отношению к другим людям – это только проверка нашего смирения пред Богом. А наше смирение пред Ним – это единственная сила, делающая нас способными смиряться перед ближними. Поэтому будем внимательны все к себе, поспешим к Иисусу, который есть для нас все, и сокроемся в Нем, чтобы облечься в Его смирение. Сейчас еще покажу вам один фрагмент, ну, одно видео. Там можно подложить разные идеи под, эти, под это видео, но я, когда смотрел на него, я понимаю, насколько пример лично мой, пример каждого, кто посещает церковь, служит церкви, влияет на других людей и влияет в общем на людей не церковных, которые нас окружают.